Привет, привет! Привет, привет! На канале Синьорита Маргарита. И сегодня будем украшать наш камин. Вот такое все гирлянды. Мы вам покажем, как ее сделать своими руками. В предыдущем выпуске вы посмотрели, как мы украшали нашу елку. Да. Вот она у нас сзади. А еще в предыдущем вы посмотрели, как мы все это покупали. Как мы покупали, выбирали елку, как мы выбирали гирлянду, как мы выбирали игрушки, да? Да. И вот сейчас мы постараемся украсить наш камин, вот, да? И показать вам, как это сделать, потому что мы выбирали гирлянды, но нам то не понравилось, то не такая пушистая была веточка, то не такие красивые цветы, то не такие шарики, то не такой цвет. И мы решили все купить и сделать сами. А еще мы очень хотели, так как мы выбрали не елочку, а сосну, мы хотели, чтобы у нас была гирлянда. Веточка на гирлянде и елочка были очень похожи. Поэтому мы решили ее сами сделать, то есть чтобы у них были одинаковые иголочки. Вот. Итак, что у нас есть? Нам понадобится, вот сама эта искусственная веточка. Да. А ну-ка покажите, она большая? Да, она очень длинная, да, вот такая вот. И тяжелая, между прочим. Потом нам понадобятся игрушки. Здесь у нас есть цветочки. Вот. Да, это, кстати, по оцене рождественская звезда. Да. У нас вот такая вот. Они так блестят. Они в кулечке вообще не так блестят, а без кулечка они очень переливаются. Да? Угу. То есть у нас цветочки, да, есть красивые? Да, и красивые цветочки. Да, и Данил у нас уже шляпу себе нацепил. Берем снежинки, у нас тоже снежинки. Снежиночки. Какими-то там такими. Ну, снежинки мы потом постараемся на камин прилепить. Но я не знаю, получится или нет, но постараемся. И, наверное, на веревочку. Сейчас мы их распакуем. Ну, если не будет некрасиво, мы всегда их можем повесить на елку, да? Угу. Да. То есть мы распаковываем снежинки. И Маргариты. И Маргарита будет с цветком. С вот таким. Дань, помоги ей прицепить, она не знает куда. А ей можно на рукав прицепить, будет очень красиво. Смотри, нет, не так. Дань, прицепи ей. Сейчас, надо аккуратно. Они такие шелковые. Да? Да, снежинки шелковые. Так, давай ей прицепила, Марго. Вот, молодец. И давайте теперь поближе все-таки покажите наши цветы. Данила, ну наклонись. Наклонись. Мы посмотрим поближе наши цветы. И мы посмотрим поближе наши снежинки. Вот такие классные снежинки. Хорошо. Что же у нас там в кулечках? У нас есть свечки, свечка-шишка и свечка Санта-Клауса. Откройте ее поближе, покажите. Свечка-шишка нам тут на... А там где-то ножнички. Обрежь ножничками. Затерялись ножницы. Да, вот так вот свечка-шишка. Кстати, шишки у нас похожи. Я специально подбирала, чтобы свечка шишкой была похожа с настоящими шишками, которые... Да, она из воска, она горит. Чтобы было похоже с настоящими шишками, которые вон украшалки на гирлянду. Вот открой шишки. Покажи. Похоже, это, кстати, настоящие шишки с сосны. Настоящие шишки. Там, наверное, скотч. То есть, и сейчас, мне кажется, они будут очень похожи. Со свечечкой. Будет очень классно. Маргарита может Санта-Клауса, Дедушку Мороза, да, открывать. Так как она Снегурочка, она может открывать Дедушку Мороза. О, Марго открыла Деда Мороза. А ну-ка, шишечки какие у нас положим и посмотрим. Вот, то есть шишки очень-очень похожи, которыми мы будем украшать гирлянду. Они очень похожи на шишку-свечку. То есть, чтобы у нас все гармонировало. У нас будут шишки, веточки еловые. А также у нас будет гирлянда в красно-золотом цвете. Да? Вот так вот.
Вот такие вот у нас шишки и наборы елочных игрушек. У нас есть золотые шары и есть красные шарики. Но мы их вылаживать не будем, мы их просто откроем. Потому что они могут разбиться. Да, они могут скатиться и разбиться. Так, и первым делом, прежде чем начать, нам нужно очень аккуратно разровнять веточки гирлянды. Вот это вот можешь тоже шарики в сторону поставить, чтобы было видно, что же вы делаете, а потом их взять, когда они пригодятся. Мы очень аккуратно разравниваем и распушиваем веточки гирлянды, потому что она лежала согнута. Да. И у нее они уже не такие большие, не согнуты. Да, вот поэтому надо каждую, покажите, как нужно каждую веточку поправить и выровнять. Да, а их надо выровнять, чтобы было очень красиво. Но я думаю, та сторона, на которой будет лежать веточка, ее наоборот не нужно выравнивать. Ну вот так вот, как сейчас на столе она лежит. Низ выравнивать не обязательно, а верх, чтобы был пушистый. И чтобы веточки, наверное, были повернуты вот в сторону камеры. Почему? Потому что тоже... Там, где они смотрят в сторону стенки, да, будут лежать на камине, там не обязательно, да, пушистые, чтобы они были. А там, где они будут, в сторону камеры? Да, в сторону камеры, то там обязательно. Итак, разравниваем. Отдавайся нам. Отдавайся нам. Она не слушается, она, оказывается, еще очень огромная и тяжелая. С ней еще и не справишься. Давай-ка. Ее еще нужно уметь разогнуть, а еще ее нужно будет по форме бортика камина вот так вот согнуть, потому что у нас камин такой трапецией вверху, а она будет лежать на камине, поэтому нам надо по форме бортика камина будет ее согнуть. Данил, ты понял, что нужно сделать? Не поддается. Не поддается? Да. Да поддается, вы уже заканчиваете. Это вы притворяетесь. Заканчиваем с трудом. Да. Все, готово. Вот, все. Так, мы в процессе поняли, что все-таки нужно эту гирлянду украшать уже на камине, на самом, потому что очень много было усилий ее туда установить. Она очень тяжело сгинается, поэтому мы решили так, чтобы потом ее не устанавливать с игрушками, мы решили ее установить и нарядить игрушками, как елку. Сначала установили, потом нарядили. Мы же елочку, правда, не устанавливаем уже с игрушками. Вот так же само нужно нашу гирлянду делать. Итак, давайте начнем сначала с цветов с наших, да? Мы на угол подцепим красненькие. Нет, давайте будем чередовать. Красный, желтый, красный, желтый. Но вот это вот заколочка видно. Надо, чтобы заколочка вверх была. Вот. И через одинаковое расстояние. Маргаритка подает цветочки Данечке. А Данил вот так, да, Данил, вот так будет красиво. А Данил и, наверное, на угол. Потом желтый, красный, а на угол желтая получается, да, у нас? Да. Да. На угол? Нет, на углу желтая. Да. На углу желтая. Так лучше сначала желтую прицепить, а потом между ними уже расстояние вымерять. Я думаю, так лучше всего было бы. Давайте, да. Так, красненькую теперь. Красненькую. Давай Данечка будет, чтобы ты гирляндочку не за... А ты открывай шарики, мы будем одевать. Открывай шарики. Ты сможешь открыть? Ну вот немножечко красную, немножко левее красную нужно. Немножечко левее. Да, да. Ну да, где-то. И немножечко выше. Или так, да. И вот эту угловую немножечко, чтобы она смотрела как бы вниз, потому что она как бы вверх. Цветочки мы прицепили. Вот так вот у нас получилось. Теперь нам нужно... Давайте шишки нацепим. Давайте. Марго, ты будешь шишки подавать? Да. Я думаю, шишек не очень много нужно. Совсем чуть-чуть. И нужно их тоже как бы... Ну нет. Их нужно тоже на средние веточки, чтобы вот не сильно было видно эти веревки. Или их разрезать и плотно привязывать.
Чтобы они не висели, а были как бы привязаны. Да, вот так вот, как бы вырастали с этих вот. Давайте. Вот они всё. Я понял, все, смотрите. Чтобы не было видно веревочек. Вот. Как бы туда вот, как бы вставлять их туда вот. Или просто веточки. Вот, тут у Маргаритки очень красивая шишечка, веточка с шишечкой получилась. Вот. Очень красивая. Вот. И у Дани очень красивая получилась. Вот так вот. Вот как бы это очень густо. Немножко дальше. На боку можно там где-то прицепить. Итак, это то, что у нас получилось. Уже у нас веточка, цветы и шишки. Притом шишки лучше вешать было не на веревочку, а как бы вставлять веточку, чтобы было такое ощущение, как будто они растут на ветке. И последний штрих у нас. Мы сейчас открываем, да, наши, получается, игрушки, вот. Они, и не бьющиеся, или бьющиеся? Да, Они не бьющиеся. они не бьющиеся. Мы специально такие выбирали, мало ли вдруг там упадет гирлянда или еще что-то. И теперь вот эти вот игрушечки. Нет, но я думаю, немножко не так, дети. Я думаю, нужно тоже как-то повесить. Наверное, нужно будет все-таки нет, на крючочки нужно будет вешать. И так, чтобы оно, вот сейчас нужно будет как-то так подумать, чтобы они не свисали, а были как будто на гирлянде. И вот так вот, как сосиска, не свисали. Да, вот как-то повыше, да, чтобы они были. Вот так вот, да, повыше, чтобы они вниз не свисали. И подальше немножко от цветочка. Вот и красное возле красного не вешать, потому что красное будет сливаться с красным, поэтому вешать не нужно. Да, а подождите, а давайте попробуем еще на крючочки наши, на елочку. Покажите, какие у нас есть специальные крючочки. Даня сейчас покажет. У нас есть такие, да, специальные крючочки. А ну попробуй, занижи крючочек в ушко игрушки. И нет, в само ушко. Само ушко, да, и вот это вот ушко запихни куда-то подальше, чтобы куда-то за дальнюю веточку зацепи. Под низу, как вот он, как будто вниз, чтобы, видите, просвет под низом есть, вот как бы с-под низу одеть. Вот так? Ну да, что-то, нет, Маргошенька, Данечка сейчас тебе покажет, вот туда под низ запихнуть. Ну что? Доделываете, поправляете, все хорошо, поправили, все держится, ничего не падает. А ну-ка отходите, будем смотреть, что у нас получилось. Вот такая гирлянда у нас получилась. И делать ее очень-очень просто, да? Итак, еще раз повторяем весь наш этап. Покупаем обычную веточку. В нашем случае это веточка сосны, да, дерева. Да, вот. А потом, чтобы стараться иголочки были одинаковы с вашей основной елкой, да? Вот. Мы почему-то подумали, что лучше купить отдельно и сделать так, как мы хотим, потому что нам не понравилось, был клей выглядывал. Да, Маргаритка? Там выглядывал клей, плохо были некрасивые игрушки. Мы решили купить то, что нам нравится. Мы купили хорошие качественные шишки, те игрушки, которые мы хотим, и определенную цветовую гамму. Мы сначала, нет, снежинки, я думала куда-то придумать. А у нас только 2. Мы мало купили, я почему-то в упаковке думала штучек 5. Тогда, наверное, придется докупить снежинки, а потом прицепить. Тогда их пока вешать не будем. Вот, и мы прицепили, сначала установили гирлянду по форме, да, камина. Да, потому что ее бы потом бы все попадало, если мы потом бы ее устанавливали. Как елку. Сначала установили, потом прицепили цветы, потом прицепили шишки, а потом украсили игрушками. И в результате у нас получилось... Марго, что у нас получилось? Вот так. Такая гирлянда, да? Теперь осталось... Что нам?
Свечки поставить? Угу. Ставьте, вот берите свечку Деда Мороза Я беру свечку шишки. и свечку шишкой. Ее, может быть, видно и не будет. Но, ну, давайте А ставьте, почему? потом Шишку, посмотрим. Видно, ну немножко видно. А, не. Ну, их плохо видно. В принципе, гирлянда. Я думаю, лучше поставить подсвечники со свечечками. А ну, возьмите. А давайте шишку и Деда Мороза сюда, мы их на другое место поставим. Они там будут видны. Вот, осторожненько, да, чтобы не свалить. Да, и мы сейчас поставим подсвечник и длинные свечи. И их зажжем, и их будет видно. И наш камин будет готов к Новому году и будет очень-очень красивым. Мы сейчас давайте ставьте на подсвечнике свет. Нет, сначала нужно поставить подсвечник, а потом поставить свечку. Вот такие вот у нас свечи красивые. Сейчас Данил установит. Сейчас Даня тебе подаст. Мы устанавливаем. Поближе, с высоты. Какой у нас получился камин. Вот у нас там есть такая корзинка, мы туда наложим кучу конфет новогодняя. Да, вот есть вот такие красивые свечечки у нас, да, классные вот такие свечки. Сейчас я подойду поближе и все покажу. Вот такая у нас свечка, вот такая у нас новогодняя корзинка туда будет с конфетами. И вот такая вот у нас новогодняя гирлянда. А еще у нас на камине... Маргарита, ты обнимаешься с Дедушкой Морозом? Да? Ты любишь Деда Мороза? Да? Классный Дед Мороз у тебя? Да? Хороший. И олень, как зовут твоего северного оленя? Звать Эльф. Ставь его возле камина, пусть он греется, и будет жить у нас возле камина, да? Ну, вот такой вот у нас получился камин. Сделать эту гирлянду абсолютно несложно, да? И мы самые простые игрушки покупали. Здесь даже, так как это натуральные, между прочим, шишки, эти шишки можно пойти насобирать, покрасить белой обычной краской и не покупать, да? То есть вот так вот. Смотрите, да, следующие наши серии, да, посвященные Новому году, мы будем снимать много интересных серий, да. А сейчас ставьте лайк. Подписывайтесь на наш канал Синерита Маргарита. Пока-пока. Пока-пока. Нажимайте на колокольчик снизу возле слова подписаться, чтобы не пропускать наши новые новогодние видео. Пока! Пока.